Эта история произошла много лет тому назад, пьянящих весном. С обычным парнем из русской деревни, которого звали просто Педро. Он страстно полюбил красивую девушку из соседней деревни. Это фотография такой? Он боялся признаться ей, что влюблен. А ты что делаешь? На клеенных ногах он последовал за своей возлюбленной. Стреляя по пути папиросы Деламор-каналу прохожих. Глупенький нищий. Глупенький нищий.